Новости дня на местном канале телевидения. В студии Светлана Кириенко. Здравствуйте. Акция «Без слов» проходит по всей территории Донецкой Народной Республики в память о павших воинах. Без слов мы возлагаем цветы к монументам защитников нашей Родины. Без слов отдаем дань памяти тем, кто пал смертью храбрых на полях сражений. С минуты молчания в память о жителях Шахтерска, павших на фронтах Великой Отечественной войны, началась эта акция, организованная местными отделениями общественного движения «Донецкая республика» и общественной организации «Молодая республика». Мы пришли в Центральный парк к памятнику погибших шахтерцев на фронтах Великой Отечественной войны для того, чтобы почтить память, отдать им дань. Они сражались за наше мирное будущее, но, к сожалению, война пришла в наш дом и сегодня. Но мы верим, что все-таки наступит тот мир, и мы победим. В эти майские дни, в преддверии Великой Победы, шахтерцы разных поколений будут еще не раз собираться у обелисков и монументов, братских могил, чтобы со словами или без слов вспоминать о героическом прошлом наших соотечественников. Пока мы помним, в наших сердцах живы те, кому мы обязаны своей жизнью, говорили собравшиеся. Дети, внуки должны помнить подвиги тех, кто действительно отдал жизни самое, наверное, святое, что есть у каждого из нас, за то, чтобы наше поколение жило, воспитывало своих детей, продолжали род, продолжали ход истории. Завершилась акция возложением цветов к памятнику. Это то немногое, что можем сделать мы, ныне живущие, для них, ушедших в вечность.